Охуительные советы, часть первая. Знал, что твой iPhone может снимать покруче любой профессиональной камеры. Для этого мы заходим в настройки, камера, выбираем 4К 60 кадров. Затем замедленное видео мы переключаем на 1080-240 кадров в секунду. В форматах обязательно ставим высокоэффективный, жмем на ProRAW до 48 мегапикселей. В разделе композиция выбирай все 4 тумблера и посмотри, как получилось. Прямые руки и знание дела, вот что тебе поможет сделать нормальные фотографии, а не какие-либо там настройки в айфоне. Если у тебя руки из жопы или как у динозаврика, то тебе ни одни настройки не помогут. Учись фотографировать, а не айфоны себе покупай.